Эво Моралес – простой боливийский сборщик коки, который стал первым в истории президентом-индейцем. Он демонстративно жевал коку на трибуне ООН. Это листья коки, это не кокаин. Главный враг США, именно Эво, подхватил знамя латиноамериканского социализма после смерти Кастро и Чавеса. 13 лет всеми правдами и неправдами Моралес удерживал власть в Боливии. Он правил жестко и временами авторитарно, но именно при нем в стране произошел невиданный экономический подъем. Я люблю тебя, мой брат-президент. Ну и, конечно, именно Моралес был главным любимцем Кремля в Южной Америке. Я большой поклонник Владимира Путина. Но почему друг Владимир так и не позвонил брату Эво после Боливийской революции? И где сейчас скрывается Эво Моралес после того, как отрекся от власти и бежал из Боливии под страхом смертной казни? Это его первое интервью на чужбине. Он согласился говорить только с RTVI. Впервые с Эво Моралесом мы встретились 2 с лишним года назад. Он был героем моего документального фильма, который назывался «В погоне за президентом». Действительно, за Эво было довольно сложно угнаться. Его рабочий день был расписан даже не по минутам, а по секундам. И тогда мне казалось, что Моралес так давно и так прочно сидит в своем президентском кресле, что ничто и никто его оттуда не выбьет. Кто бы знал, что в следующий раз с Эво мы будем встречаться при таких, мягко говоря, необычных обстоятельствах. Сначала он назначил встречу в Мексике, куда бежал после скандальных выборов в Боливии и своей вынужденной отставки с поста президента. Потом мы должны были с ним встречаться на Кубе. И вот в итоге встречаемся здесь, в Буэнос-Айресе, в столице Аргентины. Так что моя погоня продолжается. Эво до сих пор неуловим, только теперь эта погоня за бывшим боливийским президентом. Это интервью с Моралесом какая-то сплошная конспирология. Но вот совершенно непонятно, почему нам запретили снимать в доме, где он живет, а встречу для основного интервью назначили в офисе. Офис, кстати, находится в довольно симпатичном месте. Это улица Чили. В Буэнос-Айресе, не центр, но довольно симпатично. 651 дом, да, это здесь. Hola, ¿cómo le va? ¿Dónde Evo? El primer piso lo espera. Окей, второй этаж, пошли. Кабинет Моралеса за этой дверью. Как и в прежние президентские времена, к нему входят и выходят на цыпочках. Эво и сегодня окружен целым штатом помощников, которые бежали с ним сюда, в Аргентину. По моим наблюдениям, в его графике сейчас царит ощутимый хаос, но об этом чуть позже. А сейчас бывший брат-президент многонационального государства Боливия Хуан Эво Моралес Айма. Buenos días, hermano Evo. Добрый день, брат Эво. Buenas. ¿Cómo estás? Как дела? Как на войне, хотя я и далеко от Боливии. Сначала обращаю внимание на обувь Эво. В первую нашу встречу мы летали с Моралесом на президентском самолете, и я тайком сфотографировал его старые черные ботинки. Когда мы с вами встречались 3 года назад, вы были в них же. Это они, я узнаю эти ботинки. Не знаю, те самые или нет, но у меня с 14 лет были только 2 пары туфель, которые я сам купил, остальное дарили. Вот и сейчас на нем простенькие брюки и рубашка, дешевые часы. Между тем, на родине Моралеса обвиняют в присвоении как минимум $2 миллиардов. Мне очень больно это слышать. Это, конечно, неправда. Это говорит нынешнее нелегитимное правительство Боливии. Они совершили переворот, захватили власть, разрушили экономику и убили так много людей. Октябрь 2019-го. Эво у власти уже 14-й год. Свои полномочия он продлевал всеми доступными способами. Объявлял референдумы, получал разрешение от Конституционного суда баллотироваться в неочередной раз. И, конечно, как водится, вносил поправки в Конституцию. И вот в октябре 19-го Моралес пытается переизбраться на 4-й срок подряд. В ходе подсчета голосов избирательные комиссии вдруг
на сутки перестают публиковать данные, а потом, и это так ожидаемо, объявляют Моралеса победителем. Вспыхивают беспорядки. В Боливии военный переворот. Они стреляют, продажные копы. Мы видим, как полицейские стреляют по населению. Я насчитал 5 огнестрельных ранений. Вот еще один раненый. Во время беспорядков в Боливии погибли по меньшей мере 23 человека и 150 получили ранения. Штаб Моралеса в Аргентине сейчас собирает факты против нынешних боливийских властей. Как водится, обе стороны конфликта обвиняют друг друга в стрельбе и в убийствах. Военные знали, что мы собрались в часовне, и им приказали стрелять нас слезоточивым газом. Они нас разогнали и потом отвезли в казарму тела погибших, и там они исчезли. А потом военные сказали, что погибших вообще не было. Но я лично насчитал 18 трупов, и теперь мы не знаем, где эти тела. По всей стране противники Моралеса громят его бюсты, поджигают избирательные участки, отделы полиции и дома соратников президента. Начинаются расправы над чиновниками, которых подозревают в фальсификации выборов. Эта женщина – мэр города Винта. Разъяренные горожане протащили ее по улицам, облили краской, остригли и заставили подписать заявление об отставке. В ходе беспорядков сначала полиция, а потом и армия переходят на сторону протестующих. Военные выдвигают Моралесу ультиматум. После этого 10 ноября Эва объявляет о своей отставке. Это был переворот правой партии. К сожалению, полиция и военные предали меня. Я подал в отставку, чтобы не было крови, чтобы прекратили поджигать дома и убивать моих сторонников. Я выполнил свой долг. Право на жизнь – это выше всего. Это для меня самое важное. Я всегда говорил полиции и военным, что у них нет права стрелять в народ. Может быть, одна из главных причин всех произошедших событий – то, что вы так долго оставались у власти? Нет, это все не так важно. Дело не в моей экономике или политике. Это все было подстроено США, потому что они никогда не хотели, чтобы я был у власти. Сначала Моралес улетает из столицы в свою родную провинцию Кочабамба. Здесь он начинал борьбу на баррикадах руководителем профсоюза сборщиков коки. Здесь сидел в тюрьме и отсюда в 2005-м пошел на столицу, где и стал президентом. На родине Эва прячется в секретном месте, спит прямо на полу, а его дом в Кочабамбе громит оппозиция. После всех этих событий Эва и вовсе бежит из страны. Мне угрожала смерть. А кто угрожал вам смертью? Кто был готов вас убить? Это были боливийские военные или это были спецслужбы каких-то других государств? Это были боливийские правые, которые совершили переворот. Они хотели убить меня. Я вылетел из Ла-Паса в город Чимаре. И там полицейские собирались захватить аэропорт, чтобы схватить меня. И когда я прилетел в Чимаре, один из моих телохранителей рассказал, что ему предлагали $50 000, чтобы он меня предал и отдал в руки тех, кто совершил переворот. И он мне даже показал СМС с этим предложением. Это последние секунды Моралеса на родной земле. Он улетает вместе со своим вице-президентом Альваро Гарсия Линера. Оба плачут. Эва впервые рассказывает захватывающие подробности того, как они бежали из Боливии в Мексику. Сначала самолету мексиканских ВВС не разрешали приземлиться в Чимаре и забрать меня оттуда. Было много полицейских и военных в аэропорту, и они были против меня. Но когда об этом объявили по местному радио, то простые люди, крестьяне, встали на мою защиту, и за час 10 000 человек собрались в аэропорту, чтобы я смог сесть в самолет и улететь. И когда мексиканский самолет все-таки сел, то военные уже хотели меня арестовать. И я стал звонить президентам Аргентины, Парагвая и Мексики. Они-то и спасли мне жизнь. Почти в полночь мы уже были в мексиканском самолете и уже почти взлетели, но нас заставили остановиться. И мы вынуждены были вернуться обратно в терминал. Мой вице-президент Альваро позвонил командующему ВВС и сказал ему: вы будете за это отвечать. И если вы взорвете мексиканский самолет, то уничтожите не только нас, но и своих солдат, и аэропорт, и еще 10 000 человек. И только после этого разговора они нас отпустили и дали разрешение на вылет. В Мексике беглый боливийский президент провел чуть меньше месяца и затем неожиданно отправился на Кубу.
Официально объявлено, что он едет туда обследоваться и лечиться. Но на Кубе Моралес провел всего лишь 2 дня. Сразу же поползли слухи, что Эво, мол, просто смотался на Кубу за деньгами, которые много лет копил там на такой вот черный день. А может, бывшему президенту просто намекнули, что пора удалиться? Вас попросили уехать из этих стран, или это было ваше желание? Правительство Мексики или Кубы сказали: брат Эво, давай, езжай куда-нибудь подальше, типа не надо, чтобы ты здесь находился, так или нет? Нет, ничего подобного. Они оказывали мне много внимания, и я очень благодарен за эту помощь и гостеприимство. Моралесу действительно стоит немного подлечиться, ну или как минимум отдохнуть. Во время нашего разговора он постоянно зевает, у него слипаются глаза. Его состояние, видимо, настолько серьезно, что на 2 следующих дня Эво совершенно пропадает с радаров. Объявился он только на аргентинском государственном радио. Это его самый первый прямой эфир после приезда. Está pasando. Radio Pública, el presidente Evo Morales. Запишите и запомните эту дату. Сегодня у нас, здесь, на Государственном радио Аргентины, президент Эво Моралес. И это реальность. Когда я пришел к власти, сотовая связь была только в 60 районах Боливии, а сейчас, когда я перестал быть президентом, связь в 340 районах. И я теперь могу позвонить любому индейскому пастуху в любую деревню. Моралес, правда, забывает сказать, что когда он пришел к власти в середине 2000-х, цены на газ, главное природное богатство Боливии, резко подскочили. И во многом этим объясняется так называемое боливийское экономическое чудо. А сейчас цены упали, денег не стало, и в Боливии случились беспорядки. Во время беспорядков в Боливии убили много людей. Кто за этим стоял? Говорят, что это специально стреляли ваши сторонники, чтобы пролить кровь и раскачать ситуацию. Нет, это оппозиция стреляла в моих сторонников. Это делалось под руководством США. Даже серьезная политическая беседа в Аргентине невозможна без футбола. Моралес – страстный болельщик. Несмотря на то, что ему уже 60, до недавних пор он играл на родине в любительских командах. Моралес дружит с аргентинцем Марадоной и уже успел встретиться со своим другом в Буэнос-Айресе. Вот и сейчас Эво заводит речь о команде Марадоны «Бока Хуниорс». Сколько здесь болельщиков Боки? Я за Боку не болею, но все равно я тебя люблю, Эво. Эво, безусловно, обладает магическим влиянием на женщин. По крайней мере, о его личной жизни ходит невероятное количество слухов. Моралес официально никогда не был женат. Говорят, у него есть молодая подруга, но кто она, как выглядит и где сейчас находится – большая тайна. Смотрите, все сотрудники радио там за стеклом собрались и даже забыли нам маты принести. А вы пьете маты? Нет, я пью напиток из муки, листьев коки с медом, и я особенно рекомендую пить его мужчинам для мужской силы. Во время рекламной паузы я набрался наглости и забрался сюда, прямо в аппаратную студию, где идет интервью Эво Моралеса. Ну что ж, о своих ощущениях. Сегодня он выглядит гораздо лучше, чем в прошлые дни, по крайней мере, не засыпает на интервью. В общем, чувствуется, что бывший президент Боливии, по крайней мере, здесь, на государственном аргентинском радио, пользуется популярностью. Давайте сделаем общее фото. Спасибо вам! Быстро сфотографировавшись со всеми желающими, Моралес садится в автомобиль. Это скромный старенький «Фиат». Правда, с Эво постоянно 2 телохранителя. Еще во время беседы, когда мы вышли на балкон, я заметил усиленную охрану внизу. Насколько я понимаю, вас довольно серьезно охраняют, да? Потому что вот если даже сейчас, Хуан Мануэль, por favor, ага. Вот покажи вот здесь вот этих вот ребят, вот, да? Это правительство Аргентины вам выделило эту охрану? Или это, может быть, ваши охранники личные, вы их сами наняли? Нет, это выделило правительство Аргентины. Ну, это из-за чего? Вам кто-то угрожает?
Или вашей жизни угрожает какая-то опасность? Нет, ничего такого. Опасности здесь нет. Как вам живется здесь сейчас? Мне дали временный дом, много поддержки и защиты. Но из-за этой поддержки теперь у самой Аргентины проблемы. Вашингтон уже неоднократно грозил Буэнос-Айресу: если не перестанете помогать беглому боливийскому президенту, то лишитесь финансовой помощи от Международного валютного фонда. А речь идет о 57 миллиардах долларов. Как известно, сейчас правительство Аргентины, ваше правительство, под сильным давлением со стороны Соединенных Штатов Америки. И что вы будете делать? Выдадите вы Эво Моралеса Интерполу или все-таки он будет жить здесь? Насколько я понимаю, вы сейчас в очень трудном положении. Никто не может диктовать Аргентине, что она должна делать в своей внешней политике. Эво Моралес подвергался у себя на родине преследованию и получил у нас официальное политическое убежище. Эво был официально принят нашим президентом Фернандесом и имеет полное право жить и трудиться здесь. Сегодня у меня вторая встреча с Эво. Жду его возле офиса. Нам по-прежнему не разрешают снимать в том доме, где он живет сейчас в Буэнос-Айресе. Отговариваются вопросами безопасности, чтобы, мол, никто не устроил провокацию или чтобы никто не напал на то убежище, где сейчас скрывается Эво. Только что стало известно, что правительство Боливии обратилось в Интерпол с требованием выдать Моралесу так называемый «красный ордер». Если это произойдет, то все страны, которые сотрудничают с Интерполом, должны будут немедленно арестовать Эво и экстрадировать его на родину. Видимо, поэтому Моралес, несмотря на обещание пообедать со мной, в офис так и не приехал. Приходится обедать с его соратниками. Сача Льоренти, бывший посол Боливии в ООН, теперь ему разгребать все эти проблемы. Мы наняли самых лучших аргентинских адвокатов и будем бороться во всех судах. Правые в Боливии и хозяева в Соединенных Штатах очень боятся, что Эво вернется на родину. Он способен возглавить народное движение борьбы с капиталистами и империалистами. Какую роль в этих событиях сыграли социальные сети? Facebook, например. Соцсети решили многое, и как раз при помощи США. У меня есть подтвержденная информация, что была создана специальная команда в Бразилии, Чили и США, которая работала в соцсетях против меня. И были тысячи и тысячи людей, которые работали в социальных сетях, чтобы этот переворот совершился. Но есть еще одна причина переворота – это литий. Вот здесь мы подошли к очень важной теме. Литий – металл ближайшего будущего. Электромобили, аккумуляторные батареи и вся электроника не могут обойтись без лития. А в Боливии чуть ли не половина всех мировых запасов этого металла. У нас была своя программа развития индустрии лития. Мы собирались налаживать партнерство с Европой и Китаем, но без США. Моралес долго выбирал, кому же отдать разработку литиевых запасов. Вначале он остановился на немецкой фирме ACI Systems, которая очень тесно связана со Штатами. Немцы поставляют литий самой дорогой американской компании Tesla, которая выпускает электромобили. Ее хозяин Илон Маск уже заявил, что готов скупить весь литий на планете. И у Боливии в этой ситуации фантастические шансы на обогащение. Но затем Моралес неожиданно разрывает сделку с немцами. Говорят, что не поделили доходы. И отдает литиевый проект Китаю. Беглый президент убежден, тот факт, что беспорядки в Боливии начались после отмены сделки, не случайное совпадение. Конечно, это все из-за моего плана по добыче лития без участия США. Они хотят играть на этом рынке главную роль. И теперь, после переворота, они этого добились, потому что нынешние боливийские власти слушаются их. Кстати, в сторону Литиевой долины поглядывал и Кремль. Моралес в июле прошлого года прилетал в Москву, чтобы договориться с президентом Путиным по энергетике. Российский президент слово «литий» тогда не произнес, но оно подразумевалось. На боливийском рынке активно работает «Газпром», который инвестировал в нефтегазовую отрасль Боливии около $500 миллионов и осваивает месторождения на территории страны. «Газпром» собирался в будущем вложить в боливийскую экономику около $2 миллиардов. У «Росатома» сейчас полным ходом идет строительство ядерного центра стоимостью $300 миллионов в городе Эль-Альто. Ко всему прочему, Моралес и Путин
Договорились на будущее о покупке Боливии российских вертолетов, которые производит госкорпорация Ростех. А что будет с этими теперь проектами российско-боливийскими? Вот с этим атомным центром, с военной сделкой по самолетам? Вообще с российскими деньгами, которые были вложены в Боливию, что теперь с ними? Все равно есть проекты и контракты, и даже это правительство должно их выполнять. Вы не разговаривали с президентом Путиным, когда происходили эти события? Он вам не звонил или, может быть, вы ему звонили? Нет, не было никаких переговоров с Россией, только несколько СМС-сообщений из посольства России в Боливии. То есть вы не разговаривали с президентом Путиным с тех событий? Нет, только посол России в Мексике встречался со мной. И вот у меня вопрос. Россия и президент Путин вас очень сильно поддерживали, когда вы были президентом. И сейчас Россия фактически, на мой взгляд, мне так кажется, она отошла в сторону. Вы не обижаетесь на Россию, на президента Путина в частности? Россия продолжает быть другом всех стран, которые идут путем коренных изменений в Латинской Америке. Я большой поклонник Владимира Путина, но пока мы поговорили только с послом в Мексике, и от посла в Боливии были только СМС-сообщения. Эва старательно уходит от ответа на вопрос про обиду на Путина. По одной из главных конспирологических версий, Моралес просто стал разменной монетой в игре Москвы и Вашингтона. Якобы Путин позволил Трампу сместить ненавистного революционера Эва в обмен на то, чтобы Америка не мешала достроить важнейший для России «Северный поток-2», еще одну газовую трубу в Европу. И России теперь, хочешь не хочешь, а придется договариваться с новыми боливийскими властями, чтобы защитить свои вложения в этой стране. Что бы вы посоветовали президенту Путину, чтобы он не оказался в вашей ситуации? Нужна специальная идеология для военных и полицейских, и не только в России, но и в любом другом государстве. Например, у Чавеса были вооруженные гражданские отряды, а не только военные, которые могут предать. И такие отряды смогут остановить любой переворот. Идею создания вооруженного сопротивления Эва впервые высказал именно в нашем разговоре. Эта мысль ему, видимо, так понравилась, что он стал развивать ее и дальше. События вокруг Эва Моралеса развиваются стремительно. Несколько часов назад стало известно, что полиция задержала в столичном аэропорту Боливии в Ла-Пасе бывшую сотрудницу администрации президента Эва Моралеса. Она пыталась вывести из страны $100 тысяч и летела не куда-нибудь, а именно сюда, в столицу Аргентины, Буэнос-Айрес. И нынешние власти Боливии, конечно, сразу же заявили, что она везла эти деньги не кому-то, а Эва Моралесу. Попробуем узнать лично у него, так это или нет. Сейчас Эва ждут здесь, в отеле Бауэн, где должна состояться встреча Эва Моралеса с боливийской диаспорой, которая живет в Аргентине. Стоило мне договорить, как кортеж бывшего президента подлетел ко входу в отель, и Эва устремился навстречу. Но я все-таки успел задать ему вопрос. Как назло, именно в этот момент у нас полностью выключилось звуковое оборудование. Впрочем, больше сюрпризов не было. Эва ожидаемо отверг все обвинения. Сказал, что не имеет никакого отношения ни к этой женщине, ни к ее $100 тысячам. И вообще, все это целенаправленная кампания по его дискредитации. На таких встречах Эва говорит совсем другим языком. Он, конечно, идеальный митинговый оратор. Умеет завести толпу крестьян и индейцев. Теперь у нас есть план «Б». Надо организовать вооруженные народные отряды, как в Венесуэле. Эва, конечно же, имеет в виду печально известные венесуэльские так называемые «коллективос». Фактически, это вооруженные банды, которые сначала наводили свои порядки в бедных районах, а потом подавляли оппозиционные выступления. Под конец встречи в зале неожиданно появляются еда и напитки. Всем любителям говорить, что оппозиция работает за печеньки, посвящается. Правда, боливийская оппозиция, как выяснилось, работает не за печеньки, а за эмпанадос. Это вот такие пирожки традиционные боливийские. Все встречи Эва с народом заканчиваются такой вот легкой истерикой. Обязательно футбольные флаги, куда же без них в Аргентине. Охрана срочно эвакуирует Эва, чтобы его не разорвали в порыве народной любви.
В слезах бьются и молодые девушки, и взрослые мужчины. Я тебя люблю, брат президент. Этот человек боролся за свою страну. Мы все здесь, в Аргентине, любим нашего президента. Виват Эва! Виват Боливия! Самый лучший президент моей земли. А что дальше? Вы собираетесь участвовать в борьбе за президентское кресло в Боливии? Я не стал выдвигаться кандидатом, чтобы сохранить спокойствие в стране. Даже несмотря на то, что я победил, я оставил свой пост именно ради этого. И сейчас не буду выдвигаться. Но я собираюсь участвовать в политической жизни с помощью своей партии «Движение к социализму». Если ваша партия выиграет, то у вас будет шанс вернуться на родину? Да, конечно, но есть еще и другие способы вернуться на родину. Но как это может быть? Потому что против вас сейчас же в Боливии завели уголовное дело, если я не ошибаюсь, вот тут пишут, вас обвинили в терроризме, в подстрекательстве к мятежу и преступлениях против человечности, и уже, по-моему, даже обвинили в международный розыск. То есть как вы собираетесь вернуться на родину? Я не понимаю. Я могу быть осужден только как президент, а не как обычный человек. И у нас будет открытая битва в парламенте, и мы там выиграем, чтобы, если им нужно, они судили меня как президента. Помните, когда мы с вами разговаривали о вашей мечте после работы президентом, вы сказали, что хотите жить на пруду, где можно будет ловить рыбу, готовить еду, пить пиво, и вы мечтали бы о том, чтобы люди с вами фотографировались, и на это вы бы жили. А как сейчас? Какая ваша мечта сейчас вообще? Вот когда вы перестали быть президентом? У меня были планы быть президентом до 2025 года, но теперь из-за того, что произошло, я буду до конца своей жизни заниматься политикой, потому что меня заставили это делать. До смерти? Не знаю, но они меня заставили заниматься политикой, и мы вернемся к власти демократическим путем, а уже потом я посмотрю. Южная Америка. Праздник каждый день. Карнавал по любому поводу. Может быть, именно поэтому бывший президент Моралес местом своего изгнания избрал именно Аргентину, потому что она так похожа вот этими карнавалами на его родину Боливию. Ну и, кстати, между Аргентиной и Боливией несколько сотен километров общей границы, поэтому понятно, почему Эва предпочитает жить здесь и поближе держаться к родине, которая его изгнала. Но вот чем закончится это изгнание? Может быть, веселым праздником или международным трибуналом, а может быть и триумфальным возвращением на родину. В Латинской Америке ведь недаром говорят, ты никогда не угадаешь, чем закончится веселый карнавал.